Всем привет, няшки-поняшки, с вами Райвен Стар или же Злата. Как я сказал, мое имя в позапрошлом видео. Сегодня вы увидите мою рожу. Да. В предыдущем видео я сказала, что я заболела. Сильно заболела. Это так. И я после этого видео еще одно видео выпущу, и, наверное, все. Где-то после или послезавтра выйдет видео новое. И лечиться надо. Скоро экзамены. У меня. Черт. Блин, я не знаю, сейчас выкладывать это видео или не выкладывать. Обрезать этот кусок, где я пообещала еще видео снять, или не обрезать. Вот в чем вопрос. Ладно. В принципе, я выпущу еще одно видео после этого. И на этом, наверное, пока все. В этот день пока что, наверное, все. Сразу скажу, я придумывать не мастер, так что я текст для ролика всего не пишу. И меня кое-кто в личку ВКонтакте кое-кто писал то, что типа пиши текст и т.д. и т.п. Я обойдусь как-нибудь. И потом нередко будут выходить видео в таком формате, где мое лицо, я могу отвечать на ваши вопросы, где вы зададите в официальной группе ВКонтакте. То есть я после этого видео сразу создам тему, чтобы вы задавали туда свои опросы. Вот. Иногда я буду отвечать вот так, типа пони отвечает на вопрос. Все. Либо вот так, то есть как сейчас. Просто вживую вот это взять, снять и все. Второе, то, что я хотела вам сказать. Я не умею монтировать видео. Да. Для меня YouTube это чуть-чуть новинку, чуть-чуть. Меня познакомил с YouTube мой брат Макс, и он помог создать мне канал, и я уже как-то там осваивалась. Прошлый канал я удалила. Я не помню, как он называется. Я его, короче, все, нету его. Все. Там было около 30 подписчиков, что ли, как, если меня память не обманывает. Около 30 подписчиков. Ну, я, в принципе, думала, начну все сначала, и начала, создала канал, только по тематике пони, а там было пока там воителем, кто знает котов воителей, тот поймет. Ну, так вот. Еще в моей официальной группе ВКонтакте я буду выкладывать работы всех участников с их подписью, мои работы. Я не буду это показывать, это уродство, это пока эскиз. Окей, покажу. Это пока эскиз. Не обращайте внимания, то, что тут на бумаге намалевано, тут просто... Я там что-то писала. А там фигня по музыке. Так вот. Ну, вы сами поняли это. В принципе, что будет, какие видео будут именно в таком формате, и что именно, как я выгляжу. Все. Ну и на этом пора прощаться. Видео получилось короткое, почти 5 минут. Ну ладно, я потом выпущу подлиннее видео. Ладно,
Пока. Всем печенья, всем добра, всем удачи, всем пока-пока-пока. Вообще, я камеру забыла выключить. О боже. Боже. Окей, еще раз пока.